И вот ныне стук мой, кроманомайзес, и вот я стучу в многие сердца, кроме Нештайзес, но как мало, кроме Нештайзен, тех, которые открывают сердце свое для меня, кроме Нефрайзес. О, как многие боятся, Романа Фрайдес, слышать, Кромана Фрайдес, то, о чем я говорю, Кромана Фрайдес. О, как много ныне я предупреждаю народ мой, Кромен Фрайдес, а народ мой не желает слышать голоса моего, Кромен Фрайдес. Но вот я поспешаю с гневом, Кромен Нештайзен, и судами своими, кроме Нефрайзес. Но кто откроет сердце свое, албиты на ламане штайзес, и начнет слышать меня, кроме Нефрайзес, и скажет: говори, Господь, кроме Нефрайзес, и откроет сердце свое, кроме Нефрайзес, я буду милостив, кроме Нефрайзес, ибо желаю миловать, кроме Нералдустайзес, но народ мой не желает открывать сердце своего. О, как ослеп ныне народ мой, кроме Нефрайзес, о, как не желает, кроме Нефрайзес, Штайзен прозреть, кроме Нештайзен. О, как не желает помазать глаза свои брением, кроме Нефлайдес. Ремене Штавен Рекраузес, дабы видеть путь мой ясно, кроме Нефлайзес. И вот многие, кроме Нештайзес, Ремене Штайзен, живут по постановлениям человеческим, кроме Нефрайдес, и не видят, кроме Нефрайзес, что уже давно отошли, кроме Нефлайзес, от слова моего, кроме Нефрайзес. Уже давно отошли, кроме Нефрайзес, от кроме Нефрайдес, термене Фрайзес, мои завещания, кроме Фрайзес, и нет власти имени моего в устах, кроме Фрайзес, и говорят, кроме Нештайзес, Ремене Штайзен, мы во имя Иисуса делаем это, кроме Фрайзес. Они видят, что власти нет, кроме Фрайзес. О, как враг сегодня, кроме Нештарбеде Краузес, поразил народ мой слепотою, кроме Фрайзес. О, Рбеде Фрайзес, Герфараузес, и нет понимания, кроме Нештарбеде Краузес, что нам нужно противостать твердой верой, кроме Нештайзен, Ремене Штайзен, дабы кроме Нештарбеде Фрайзес, Ремене Штаберик Реде стал Дербайзен, была полная победа, кроме Фрайзес. О, как нужно, кроме Фрайзес, Гет Фарабеде Штайзес, поставить щит, кроме Ваусес, дабы Рементус Темене Ремене Фрайзес, все раскаленные стрелы лукавого, кроме Нештайзен, Ремене Стабере Флама, сломались об этот щит, кроме Вейдус, Рендус Келмене Фрайзес, а народ мой не желает, Ромене Фрайзес. И вот Мене Фрайзес, сатана поражает стан мой, кроме Фрайзес, а стан мой, кроме Фрайзес, Эрбеде Крайзес обленился. И вот многие, кроме Штайзес, поспешили, кроме Фрайзес, и зарабатывают деньги, кроме Штайзес, и еще говорят, кроме Фрайзес, Эрбеде Фрайзес или серебролюбие, кроме Фрайзес, как змей, кроме Фрайзес, обмотала шею, кроме Фрайзес, и уже не видят Господа, кроме Фрайзес, и говорят: Господь благословляет нас, кроме Фрайзес, а вот я, кроме Штавары Крайдус, пройду по стану народа моего, кроме Фрайзес, и подкажу хлебную опору, кроме Файдес. И что тогда скажет народ мой, кроме Файдес? И вот и ныне великая брань, кроме Фрайзес, впереди, кроме Фрайзес. И вот и ныне идет брань еще, кроме Фрайзес. А народ мой, кроме Фрайзес, так слаб, кроме Фрайзес. А в народе моем так не хватает веры, кроме Фрайзес. О, как не хватает служения духа, кроме Фрайзес. Где бы я наполнял живою верой, кроме Фрайзес. Где бы я давал силу, кроме Фрайзес. Где бы я наделял властью, кроме Фрайзес. И вот построили, кроме Штарбеде Фрайзес, эти замки, кроме Фрайзес, Кербеде Фрайзес, в разуме своем и говорят, кроме Штайзес: Господь вот такой и такой, кроме Фрайзес, Эрбеде Прабеде Штайзес, Эрбеде Фрайзес. А не знаете меня, кроме Штайзес, не знаете, что я другой, кроме Штарбеде Фрайзес, Ременгет Парамене Штармен Фраузес. Я хочу, чтобы народ мой, кроме Фрайзес, научился принимать меня таким, какой я есть, кроме Фрайзес, Эрдет Фарабаде Штайзес. О, как тогда Рабаде Штарбеде Фрайзес, Ремене Штайзес, мир, кроме Фрайзес, увидит этот свет и скажет: истина с вами Господь, Ромен Фрайзес. А сегодня этот мир, Корбете на Намене Штайзес, смотрит на вас и говорит: где свет, кроме Штайзес? Что это, кроме Фрайзес, Керман Фрайзес? И смотрят на одежды ваши и говорят: Ромен Штарбеде Крайзес. И что, кроме Фрайзес, кроме Фрайзес? Они люди религиозные, кроме Фрайзес, и не видят меня, кроме Фрайзес. А я поставил, кроме Штарбеде Фрайзес, вас, кроме Фрайзес, чтобы вы светили, кроме Фрайзес.
Эскабадалайзис, о, как потускнел Кребедефлайзис, этот свет Кроменфайзис, но как я желаю, чтобы очистился народ мой Кроменфрайзис, Орбедефрайзис, а народ мой не желает очищаться, и потому с судами приду Кроманофрайзис, и буду очищать народ мой Кроменофрайзис, Керманофрайзис, через болезни Кроменфрайзис, а вот многие говорят Роменшайзис, Господи, не скоро, Кроменофрайзис, а я скажу тебе, народ мой, Кроменештарбедекрайзис, двери открыты Кроменофрайзис, и выпущены болезни Кроменфрайзис, и это мое дозволение Кроменфрайзис, это мое попустительство Кроменфайзис на тебя Кроменофрайзис, и вот Кроменофрайзис, что скажешь тогда Кроменофрайзис, где будешь тогда, где будет власть твоя Кроменештайзис, где будет сила твоя Кроменофрайзис, о, как многие поколеблются Кроменфрайзис, и скажут, где Господь наш Кроменофрайзис, о, как у многих откроются глаза Кроменофрайзис, о, как многие попрали действия мои Кроменофрайзис, и вот я по многим местам действовал Кроменштайзен, но ныне во многих Кроменофрайзис, Терменофрайзис, в сердцах попрано действие мое Кроменштайзис, и сказали, так Господь не действует Кроменштайзис, это не Божья рука Роменофрайзис, Керманофрайзис, а знали, что это я Кроменофрайзис, Орбедефрайзис, точно так же со мною поступили те, которые Кроменфрайзис слышали меня Кроменфрайзис, когда я ходил по земле Кроменфрайзис, а потом Кроменофрайзис кричали, распни Кроменофрайзис, о, дети мои Кроменфрайзис, как многие меня распинаете вы Кроменештамидекрайзис, о, как многие попирают голгофскую жертву Кроменештайзис и не разумеют Кроменештарбедефрайзис, что делают, но ныне суд мой приблизился Кроменофрайзис, я буду судиться станом моим Кроменфайзис, и я пробужу народ мой Кребедештарбедефрайзис, и уже слышу Кроменофрайзис, плач и рыдания приближается к земле. Ременештарбеде Краменфрайзис, от мала до велика вас запьют Кребедефрайзис, и скажут Краменфрайзис, а где Господь Краменфрайзис, а где рука Господня Краменфрайзис, о, посещу стан свой с судом своим Краменфрайзис, еще более Краменфрайзис, эстен параманештайзис, и что скажешь ты тогда, аминь, Крамен.